споен из копья, язык двоя, и смерть твоя была еще совсем дитя. Живей тебя, живей меня. Ее качали на руках простые бабы в деревнях, ее кормили молоком, чтоб не скучала ни о ком. И сладко пела смерть твоя, что есть блаженные края, где мы до ныне пьем с копья глагольный ветер бытия.